Никит, ты надоел храпеть. А, что я сделал? Может, бабушкин метод запомнишь? Вон дед за неделю храп убрал. Давай, а какой? Ты что, опять шутишь? Для этого достаточно упражнений на язык. Первое. Прижимаешь язык к небу, опускаешь челюсть и делаешь такой щелчок. Второе. Сильно высовываешь язык на 10 секунд. Третье. Делаешь 5 проворотов языком по и против часовой стрелки. Именно из-за неразмятого языка ты дышишь не носом, а ртом, и получается храп. Опять не запомнил? Да я Лехе отправил, чтобы не потерять. Может, он тоже храпеть перестанет. И пусть подпишется, я в следующем ролике про его геморрой расскажу.